Всем привет, ребят. Сегодня слушаем. Вышел покурить. Мазохизм. Получается, да? Лизер. Простым. И Бушида Джо. Песня вышла. Как Бушида Джо песня вышла. Так, Макинтош бизнес онли, да? Давайте глянем Юру, потом Лизера, потом Бушида Джо. Я еще немного что-то подзаболел, блин. Что-то у меня голос, короче, ломается немножко, если это будет, наверное, слышно. Ну ладно. За мое здоровье лайка поставьте, пожалуйста. И напишите комментарий. Спасибо всем. Так, давайте Юру, да, послушаем. Мазохизм. Так, давайте. Обложка, кстати, он тут кого-то в губы целует, да? Женщина. Я 3 недели на детоксе завязан узлом. Зависимость сбивает с ног, отрезает людей. Меня поздно искать, обо мне поздно сожалеть. На коленях я держу молитвы моих женщин. Но с каждым днем их становится меньше. Это моя дорогая печаль. От сердца к сердцу, от вены до вены печать. Но не думай, что я все простил. Просто спасать тебя мой основной инстинкт. Я подставляю спину под тысячи твоих лезвий, лишь бы не казаться таким бесполезным. Последний выдох, последний рывок перед тем, как захлопнется гроб. Без дополнительных экспертиз, просто любить тебя — это мой мазохизм. Я бы хотел тебе верить, не замечая дожди. Не замечая, как уходит время, разрушая все мои мечты. Я бы хотел тебе верить, не замечая дожди. Не замечая, как уходит время, разрушая все мои мечты. Мне никогда не было так спокойно высыпать остатки первого за подоконник. Ведь никто, кроме меня, тебя так не возвысит. Вот оно, мое звездное закулисье. Тут так много подводных камней. Но я прошу тебя сегодня быть со мной нежней. Без ремня безопасности, без оглядки назад. Я бы хотел тебе поверить и рассказать о том, что я устал держать тебя на поводке. О том, что я не буду сравнивать тебя ни с кем. О том, что все, что я люблю, отравляет меня. О том, что я снова один, но ты не одна. Дай мне сделать последний рывок перед тем, как захлопнется гроб. Без дополнительных экспертиз, просто любить тебя — это мой мазохизм. Я бы хотел тебе верить, не замечая дожди. Не замечая, как уходит время, разрушая все мои мечты. Я бы хотел тебе верить, не замечая дожди. Не замечая, как уходит время, разрушая все мои мечты. Не замечая, как уходит время, разрушает мои мечты. Ну, тут получается о девушке, да, то, что любить девушку — это как для него это мазохизм, да, потому что он ей не верит, да, и может, она ему что-то там боль причиняет, да, какую-то. Такая, на самом деле, очень тяжелая песня, да, на самом деле. В моральном, да, плане, то есть очень как бы такая атмосфера прям, ну, глубокая, я бы сказал, то есть прям такая грустная какая-то даже, да, очень атмосфера. Ну, такое, как бы, сложно такие работы, на самом деле, оценивать от Юры, они такие прям, какие-то жизненные, что ли, да. Ну, хорошая работа, да, на самом деле, все-таки атмосферная, вот так вот скажу. Так, у Лизера песня, ну-ка. Что он там сделает нам? Ого.
напомнить чем-то простым. Все это проходит насквозь и уходит вместе с дымом квартир. Держу мечту в кармане, протертым до дыр, вылетая со всех ваших хат. Хочу напомнить чем-то простым. Все это проходит насквозь и уходит вместе с дымом квартир. Держу мечту в кармане, протертым до дыр, вылетая со всех ваших орбит. Я набрал скорость, не могу остановиться. Я не рок-звезда, и моя жизнь это не фильм о принцах. Но принцип во мне мешает мне становиться таким же, как твои друзья, что продолжают подбирать грязь. Все глаза на меня, как будто я пак. Разговоры со Всевышним один на один, когда другие спят. Я же здесь зачем-то или нет? Дай знак, не сомневайся во мне, мой брат. Дальше будет больше, мой брат. Видишь, я попал в этот капкан. Все это на время, мой брат. Все это закончится, мой брат. Я хочу наполнить чем-то простым. Все это проходит насквозь и уходит вместе с дымом квартир. Держу мечту в кармане, протертым до дыр, вылетая со всех ваших ар. Хочу наполниться чем-то простым. Все это проходит насквозь и уходит вместе с дымом квартир. Держу мечту в кармане, протертым до дыр, вылетая со всех ваших орбит. Сотни мнений, сотни левых лиц, сотни слов о том, как надо жить. Брось меня в огонь, чтоб возродить мысли в лям, бумажнике нули. Дай мне знать, когда я проиграл. Эти люди в их глазах туман. Я кричу им, как они слепы. Мне нужно расслабиться, я стыд. Я так хочу наполниться чем-то простым. Все это проходит насквозь и уходит вместе с дымом квартир. Держу мечту в кармане, протертым до дыр, вылетая со всех ваших ар. Хочу наполниться чем-то простым. Все это проходит насквозь и уходит вместе с дымом квартир. Держу мечту в кармане, протертым до дыр, вылетая со всех ваших орбит. Хороший трек, очень приятный, прям такой, прям, ну... расслабляющий, да, что ли, я не знаю, как это сказать, но мне очень понравился очередной офигенный трек от Лидера. У него был последний трек, это «Свобода», да, вроде бы, тоже хороший трек, но «Свобода» там, он такой был как-то более грустным, что ли, то есть, а вот тут прям такая классная энергетика ощущается. Хороший трек, хороший, тоже 10 из 10, как и Юрий, наверное, поставлю. Так, Бушида Джо, Маген тоже бизнес онли, да? Давайте послушаем, что это такое. YG Woods. Прибавь мне единицу, парень, я не прикасаю. Я не люблю этих криз, ведь мы не копаем. И я ноги своей мамы называю Рая. Макинтош, бизнес он, не знаешь мое имя. Ни на что не намекаю, но со мной Тима. Я не знаю, в чем проблема, но всегда прав. Дизайнер Скини Симмонс, я зову его Раф. Прям сейчас для Нига, я в другом времени. Я не знаю, в чем твоя проблема, ведь нету времени. Ваши взгляды непонятны, вы все для меня enemy. Я могу все сам придумать и все завалить трендами. Ай-ай. Макинтош, бизнес он, не знаешь мое имя. Ни на что не намекаю, но со мною Тима. Я не знаю, в чем проблема, но всегда прав. Дизайнер Скини Симмонс, я зову его Раф. Ты дефолтный, Надя Кристик, это прыгай. Я нажму на нолик, нега, ты захочешь сикать. Я нажму на паузу, сука, не успеешь пикнуть. Я думал, мне такая жизнь лишь только снится. Аня тычет пальцем все, как Марли Абельдийцев. На мне больше густого, больная поясница. Ты был непонятен, но тебе надо поясниться. Ай-ай. Мой глок умеет петь, я называю его Федя. В описании инсты написано альбом Рэдди. Я чувствую себя янгбоем, вы мои дети. Макинтош, бизнес он, не знаешь мое имя. Ни на что не намекаю, но со мною Тима. Я не знаю, в чем проблема, но всегда прав. Дизайнер Скини Симмонс, я зову его Раф. Макинтош, бизнес он, не знаешь мое имя. Ну так себе, так. Ни на что не намекаю, но со мной. Ни на что не намекаю, но со мною Тима. Я не знаю, в чем проблема, но всегда прав. Дизайнер Скини Симмонс, я зову его Раф. Как бы такой, знаете, средний трек, в общем, да. И почему-то мне показалось, что это какой-то, то есть, не Джоз, да, как бы читает, а другой исполнитель, как будто из 2017 года, да, почему-то мне такие флешбеки, типа,
фейс какой-то, то есть, мне почему-то такое ощущение было, то есть, либо Яникс тот же, почему я не знаю, вот, серьезно. Ну, нормальный трек на 8 из 10, то есть, ничего не могу добавить. Макинтош. Офигенное слово. И забавное. В общем, как-то так, у меня почему-то все у меня в башке, вот так он прям идет там. Кругом идет, короче, и из-за болезни, видимо, что-то у меня там нестабильно, короче, у меня в голове сейчас, поэтому оставляйте свои комментарии, и будем с вами уже все, уже прощаться будем. Все, ребят, всем пока, короче.